Ну що ж, здравствуйте, дорогие. Мы ждали встречи с вами, потому что весь наш день будет в формате смарт и просто классного настроения. Сани Лавіка, стартап шоу І сегодня... Які тренди сьогодні найцікавіші серед селфі. Про це будемо спілкуватися з нашою гостею. Тож вона вже у студії. Зустрічаємо. Yeah. Марія Куликова, організатор проекту Селфі фестиваль цей івент із багатьма фотозонами для знімків себе коханого у різних стилях і форматах із використанням сучасних технологій. Перший фестиваль відбувся у Києві у середині травня. Идея очень простая на самом деле, это приобщить народ, в принципе, к фотокультуре, а поскольку селфи это самый, не на есть вообще живой тренд, который касается каждого прохожего, то поэтому именно селфи фест А ты ты побачила всю такую идею? Я, по сути, организатор фестиваля уже как бы давно, я делаю это не мой не первый фестиваль и, надеюсь, далеко не последний фестиваль. Угу. Поэтому, понаблюдая за всеми фестивалями, как бы родилась идея того, что человек приходит на фест, что он там делает. Он чекинится, фотографируется, пьет фест. Уходит. Знаешь, есть, оказывается, сейчас палочки а, для селфи, да, да а, которые в виде мужской руки для того, чтобы девушкам было не Такого трупного одинока. цвета. Да. Да. да, ты видела? Мы как раз о них рассказывали. Слушайте, я, На самом деле столько всего, столько гаджетов и столько приложений классных для селфи поизучала. А ну. Начиная от селфи туфель, да, в курсе же, да, так, туфли, так, так. в которых в носок вставляется, телефон, чтобы фотографироваться, заканчивая этими э, трупного цвета руками. Э, тоже мы недавно обсуждали, что есть приложение, которое сейчас для селфи, да, показывает, сколько тебе лет. Вот, и мы тут сделали предположение, что через буквально пару недель появится такое приложение, которое будет говорить, сколько ты килограмм весишь. А, скажи, пожалуйста, каким образом вдохновляться собой, своей внешностью, делать это правильно? Короче, как себе нравится на Как, себе, как себе нравится. Да. да, первые вообще, как называемые, себяшки, это реально автопортреты наших великих художников. Это Ван Гог, это Фрида Кало и так далее. Супер. И Фрида Кало сказала замечательную фразу по поводу того, я спрашивали: Фрида, почему ты так много рисуешь себя? Ну ты же рисуешь только себя, по сути. Она говорит, слушайте, ну я лучше всех себя только знаю. То же самое можно применить к себе. Я же себя лучше всего знаю. Я знаю, где мне как лучше да. к себе поднести. А почему тогда у нас рефлекторно получаются какие-то мимические зажимы вот такие? А мы Хочу хотим чего? просто больше губы или что? Ну, да. видимо, да, это психосоматика. Mm -hmm. Mm -hmm. Срабатывает <с таким. Да, можно так сказать. Но на самом деле у нас были ребята, которые рассказывали о том, как сделать, например, как у нас была девочка, блогер, очень классная фэшн-блогер киевская Маргарита, которая рассказывала о том, как стать богиней Инстаграма. Богиней. Да, или селфи на 100 тысяч лайков. Так, давай теперь объясняю, пожалуйста, что не в тренде для, в селфи-искусстве сейчас. Как не стоит себя фотографироваться? На фоне чего? Ну, <свят> <вот>. ну, <свят> о ковре <свят> мы поговорили. <свят> а ковре мы поговорили, да. Мне покажется, что это просто бессмертная тема. Конечно. <свят> вот. Что касается еще трендовых таких штук, чтобы быть как бы в стезе, нужно фотографироваться на фоне всяких разрушенных или полуразрушенных, или каких-то в стиле рустик или царских каких-то... Не нужно? <свят> <свят> нужно. Да. А, нужно. Обязательно, да, это вот, чтобы да. приобщиться к искусству, скажем так, да. Не нужно фотографироваться в кафе и в туалетах. <свят> Не нужно фотографировать свои губы. Так, хорошо, что еще клево тогда? Можно на, на тему да, подумать, селфи, которые могут тебя приобщить как-то к искусству, да? Mm -hmm. будь, будь то, вот то, что я говорила, какой-то ретро или красивый разваленный mm -hmm. китаруин, или то, что может тебя приобщить к спорту, но не в спортзале. Не в спортзале. Так, так, так. Mm -hmm. У нас будут величезные секреты про наступную студию, но идеи мы просто сейчас открываем. То есть, где найти деньги на ваши э, думки, на ваши мечты, на ваши проекты. Вот тоже зараз сейчас, увага, маешь идею стартапа, но бракуешь денег, стартуй успех разом с Низкафе 3 в одном. Регистрируйся на идеи.х.низкафе. Кафе та отриме шанс виграти 100 тисяч гривень від в одному для свого проекту. Тож, якщо є проекти, то звичайно звертайтеся за цією допомогою і за цією можливістю. Не втрачайте її.